Что такое народный контроль, кто такие народные контролеры, что должен знать потребитель? На все вопросы, задаваемые со сцены, дети отвечают охотно. Оказалось, что и эта тема им по плечу. Современные, активные, они уже сегодня готовы отстаивать свои права потребителя. В первом корпусе загородного лагеря «Костер» 6 отрядов. И все 6 приняли участие в мероприятии. Каждый отряд приветствовал заместитель главы администрации Котовска, наблюдая за детьми, заразившись их энергией. Дмитрий Коновалов сказал: наши дети лучшие. Хочу отметить, что дети у нас достаточно продвинутые и знают и свои права потребителей. И многие ходят сами за покупками в магазин, сталкиваются с нестандартными ситуациями, с некачественным товаром в магазине и с другими сложностями, в том числе с отсутствием информации для потребителя, которая должна быть. Мы в интерактивном режиме с ними пообщались, они нам рассказали, что знают они, что не знают. Народный контролер этот пробел постарались восполнить, объяснив им. Я думаю, что такие мероприятия, которые в легкой такой игровой форме преподносят детям знания о их правах, они очень полезны. А игра, она бывает разной. И в лагере ничего друг от друга не утаить. И ребята ждали, когда же их вожатые покажут сказку на новый лад. Так захотели стать волк с лисою предпринимателями и решили открыть чайный бизнес. Но на нем и погорели. «Ой!» – лиса вскричала громко. «Ты, волчок, мне помоги! Ой, в живот стрельнуло больно, а в глазах одни круги!» «Дорогая, потерпи, дорогая, не кричи! Скорая сейчас приедет, потерпи же, потерпи!» Пришел доктор, лису вылечил, а мораль сей сказки такова. В руки вы товар берите и на сертификат смотрите. Там название предприятия, адрес, факс и телефон, номер ГОСТа, номер партии и, конечно, годен до. Будьте грамотны, будьте бдительны, дети, школьники и их родители! Команда 6-го отряда участвовала в конкурсах под предводительством Бабы-Яги. Вожатая отряда Кристина Карманова работает в лагере второе лето. Сейчас в ее отряде ребята 7-9 лет. Со всеми обязанностями, которые ложатся на плечи вожатых, она справляется, и этому есть объяснение. Я сама в этом лагере на протяжении 10 лет. И этот лагерь как мой второй дом. Я здесь чувствую себя веселой, счастливой. Здесь проявляется у каждого ребенка своя активность. Они показывают себя не какие они дома, не какие они в школе. Здесь они показывают себя с другой стороны, какие они активные, веселые. И я считаю, что каждый ребенок должен приехать в этот лагерь и почувствовать себя счастливым. Кристина закончила 11 классов и теперь хочет стать учителем начальных классов. Жизнь в лагере повлияла на выбор профессии, признается вожатая. Мы детям сказали сегодня то, что к нам приезжают гости. Мы им рассказали вкратце, что и как есть. Но я думаю, саму всю суть нам рассказали наши гости. Я думаю, нашим детям очень понравилось. Для детей мы сегодня подготовили сказку. Чтобы они поняли смысл этой сказки, мы учили слова, чтобы они знали, какой нужно покупать продукт, чтобы не ошибиться в магазине, чтобы знать, когда произведен, когда потеряется качество, чтобы у детей не было жалоб на этот продукт. Матвей Гринев – командир 6-го отряда, и командир рвался в бой за команду, демонстрировал и свои теоретические знания, и практические задания не остались без его участия. Сходил Матвей и в магазин. Очень даже хорошо, по-моему. Все было отлично, особенно когда показывали сказку. И теперь ты в магазине какие будешь продукты покупать? Я буду покупать только те продукты, у которых срок годности не истек, или у которых есть сертификат. Уже вторую смену езжу, мне тут нравится. Хорошо, отлично просто. Отлично просто. Такую оценку, скажем по-взрослому, организация работы лагеря ставят все ребята. А ведь организованный отдых – это тоже услуга. Мне очень нравится, я здесь уже второй раз, потому что здесь очень много мероприятий, все они веселые. У нас каждый раз новые вожатые, и они все добрые. Здесь весело и всегда хочется сюда вернуться.
София Гришина – представитель 5-го отряда. Нашу добрую вожатую зовут Анастасия, рассказывает девочка. На этом празднике она была в роли лешего. Она добрая, отзывчивая, во всем помогает, всегда готова оказать любую помощь и веселая. Я ее ценю и уважаю в том, что когда она выбирала продукты, смотрела на них качество, когда был срок годности и какой был прилавок, чистый или грязный. То есть она вам помогала, да? Да. Гости из города так в лагере называют всех прибывающих к ним лесным жителям. Старались поделиться бесценным опытом. Народные контролеры знают все тонкости вопроса. Впрочем, детям этой смены повезло. Екатерина Логинова и народный контролер, и воспитатель 3-го отряда. Так что обратиться, если что, есть к кому. Сама же Екатерина в восторге от детей. У нас дети знают больше, чем мы сами. Они отвечают на все вопросы, они справились со всем, они даже узнали о перекиси водорода в баночке. Хотя бы я бы что-нибудь другое ответил, клей или еще что-то. Нет, дети молодцы, дети у нас знают все, умеют все, видят все, наблюдают, потому что они очень наблюдательные, они все запоминают. Лагерь, жизнь идет, не стоит на месте. Импровизированный магазин на сцене, но правила те же. Свое внимание стоит обращать и на внешний вид продавцов, и на чистоту прилавка. Так делают народные контролеры, посещая магазины Котовска. Здесь когда больше познавательно, как мастер-класс. Значит, у нас приезжают с города, показывают нам мастер-класс. Мастер-класс по чистоте, мастер-класс в плане, например, каких-то кружков. И здесь то же самое в игровой форме показали мастер-класс работу народного контроля. Вот. Ну и за правильные ответы, за участие дети у нас получат в конце игры. Это сладкий приз. Вторая смена заканчивается 25 июля, и дети разъезжаются по домам не только отдохнувшими, но и с новыми знаниями, поскольку, как говорят в лагере, в воспитании нет каникул. Инна Ерофеева, Евгений Краснов, Котовские новости.